Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Да, нет, вы, нет я нет. Он. Вы, вы не, вы не он. Вы Нет. Я понял. Откуда будете? Город Красноярск. Красноярск. Вы откуда? О, Красноярск. Я родом из Абакана, но живу в Украине на Донбассе. Город Краматорск. Вам повезло. С одной стороны, да, повезло, что уехал, точнее, что родители меня забрали еще, когда я был маленьким. Ну да, конечно, это же нормально, это, это же очень плохо жить в нормальном городе, пока не спокойно жить, ну, практически на линии, на линии фронта. Но, да Соглашусь с вами. Если смотреть с этой стороны, да. Но если смотреть с точки э, того, как живут. Абаканцы, Хакасцы, точнее. Это и, как же? И, как, и как же они там живут? Только с этого, ужас полнейший. То есть экология страдает ежедневно, того, что до сих пор гост не провели. Предприятия не строятся, туристика о, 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 не развивается. У нас что, в Абакане очень много промышленных предприятий, а еще раз повторюсь. Из-за того, Вы что... Забаканы, я ей, же отвечаю. -то... Из-за того, что Российская Федерация, точнее ее власть, не инвестирует в развитие инфраструктуры, mm -hmm. то есть инфраструктуры по развитию туризма, красивые горы, вот, mm -hmm. красивый, красивый, красивый край, ну, можно так сказать край родной край да, да нету да, развития нет. инвестиций. Серьезно, нет, нету инвестиций да. нету предприятий в плане не то что их полностью нету нету достаточного а, количества, чтобы народ веке, работал припев, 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 и заработал и главная проблема которая, которая не решается ищите мужчина, и, вы и, давайте и, Союза, не, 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 не мне сыпать ложку или давайте более по подставайте вот выше собака наличная ну давайте что вам пока неплохо? Плохо. Нету газификации региона. Всего региона. Нет, нету, нету, нету. Это нету. очень плохо. Больше всех умирает от ДНК. Это. Это я... в, в Абакане? В Абакане. Если а, брать под делу... откуда, откуда Статистика, статистика Адростата за 2023 год. Статистика по Сибири. Статистика но, по, но, по Сибири. Нет. Не по Всей Российской Федерации, а по Сибири. Но. А, а что в Сибири больше всех у нас это Так как у нас в регионе... Я сейчас там не живу, если что. Уже давным-давно. Вы, вы, нет вы, нету вы, вы, никаких проектов по улучшению жизни. Э, ради того, чтобы экология чуть-чуть встала из колен. Нет, ну, вот да. По сегодняшний день топит углем. Вот уголь yeah, выбрасывает yeah, больше yeah, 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 вредных yeah, yeah, разных. Ну, давайте, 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 сравним уровень жизни в Абакане и, это, и в Краматорске. Сравните. В Краматорске? Да. Сравните. Ну, мне Краматорск сложно сравнить. Город, который... Ну, сравните с, с Украиной. Землей. Давайте. Берите город и сравнивайте его с целой страной. Давайте. Mm, hmm, давайте. Ну, на самом деле, мне как сложно сравнивать. Сравнивать, тебе же хотели да, сравнить, давай. Город, который, ну, в ближайший, наверное, год, ma, ma, максимум два, будет сравнен с землей. Ну, вы знаете, вот сейчас есть такой, был, такой такой город, городишко часто я, он не так, да, недалеко Ну, когда 70, наверное, да? Да не, километров 25. Тем более, а, тем более еще ближе. Так вот, так вот, этот уже, в принципе, не существует на карте. Русские, пришли, соглашусь. А, да? ну, Конечно. Ну, да. Это русские, кабами накрывают город. И русские, наносят удары. Также, по-моему, городу Краматорск. Потому что за вот этот Ну, я думаю, что и город Краматорск, в принципе, да. Ну, целый блядь ли останется? от того, что город будет уничтожен, э, а он граждане, будет еще... граждане выйдут в другой город. Позже этот город будет возобновлен. Я понимаю, что у нас могут возобновить города, те, которые были уничтожены русоф. В Российской Федерации такого в России нигде не существует, если сравнивать по статистике экономики <годно>, во всем блин. мире. То есть Российская Федерация я на четвертом знаю. месте среди Российская Федерация среди всех стран говорит? занимает четвертое место по экономике, а люди живут как бы. Ну то есть, ну какая блин, жизнь уже... в вот этой <годно> Федерации. А, ну ладно. Ну вот видите, я вот я вот не живу нормально. Что вы говорите? Ну я вот живу в Красноярске, как бы живу нормально. В городе Красноярске вы нормально живете. Ну слушайте, помимо города Красноярска еще существует несколько тысяч, десятков, сотен тысяч других населенных пунктов, где люди живут в полнейшем... А, да, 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 еще раз дурацкий вопрос, а в Украине вот этих десятков тысяч населенных пунктов нет? Люди продолжают жить в Украине, продолжают развиваться. Они не, не финансируют в то, чтобы... Но... Заболе, количество заболе, военной заболе. техники и пойти освобождать белгородскую область люди Конечно. продолжают развиваться вот эти населенные пункты продолжают жить своей жизнью продолжают да, развиваться да. также вот ну, Российская да, Федерация федерации что москва развивается да. за счет того что там сидит все руководство санкт-петербург потому что это якобы когда-то да, была я, с... культурная развивать. столица а все остальное это Подождите, Казань. Нет, дождите, а Красноярск, развивается? Казань хорошо выглядит еще и набережные ч**ки хорошо выглядят. А не Екатеринбург? И... Такое же самое, как Красноярск. Екатеринбург? Да, то же самое. Ну, ну и... Я, и... я вижу, и... что вы А какое население в Красноярске? Ну, где, -то где -то Служи, здесь. Слушайте, а сколько у вас станций метро? У нас вообще нет метро. Как нету метро в таком ну, большом городе? Нет, метро. Как нету такого, в таком большущем городе метро? Ну, видите, не построили в союзе, не успели. Потому что когда был союз, Краснея не был миллионником. Знаете, в чем дело? Когда был союз, э, метро строили только в городах миллионников. При Союзе Краснеяс не был в городе Миллионником. А при Федерации 32 ну, года прошло уже. Ну, пока никак до сих пор ну, даже нету каких-то подготовок или взглядов нет, на будущее нет, нет нет метро строят как бы ну, когда... а строят да. о вот это интересно а ну в о, подождите население нет его есть. строят да Красноярска вообще ну, это интересно Лянчик. в Красноярске начали Строить метро. Ну мы смотрим. Так. Метро в Красноярске начали строить в 1990 году. Возможно. Было построено 3 километра туннеля. Это же весь Красноярск. Ладно, я там был лишь один раз в 2000, если не ошибаюсь, в 2009 году еще, когда был маленький. Конечно, конечно, да. Там тоже начинали, потом замораживали. А, в 2013 году тринадцатом году заморозили. А, а, а почему заморозили? Поскольку я знаю. А, невыгодно было. Потому что нужно было инвестировать в откачку воды. Ежегодно 70 миллионов рублей. Да, в принципе, на комфорт россиян, да. если денежку считать и не брать под внимание вот, тебе сновили, вот тебе то, тебе снова, то что сновили. город миллионник не будет развиваться. Ну, да, представляете, война идет, а у нас снова метро строит. Где строят? 32-й год идет, да. в России нету войны и не войны. А, а у нас да, 32-й год после распада Советского Союза, Вот 30, за 32 года так и не сумели построить хотя бы одну станцию, то что начал Советский Союз, в городе миллион. Нет, ну, ну мы, мы сейчас будем э, спорить, что у нас там что-то, а, скажите пожалуйста, в городе Киеве 91-го года, хоть ага. одну станцию метро построили? 19 станций открыли. Да ладно? Вы, да. Я вру? Хорош, давайте, я вам сейчас прочту все станции, которые были открыты, назову название Девяносто год. Сколько станций в метро в Киеве побудували с 1991 года? Так. И статистику смотрим. Итак, начинаем. После распада Советского Союза, хотя можем это отобрать, можем не брать, ладно. 30 декабря 1991 год для станции Дружбы Народе Видовича. 30 декабря 1992 год. Салуд еще по Сокорке. Ни одной станции не построили в. А еще... И еще в Днепре построили, и в Харькове построили. Да, еще и еще и у нас ну, да, в его да, да, да. Раку. В Кривом Рогу, Кривой Рог да, это один из пяти да, самых да, длинных да. городов во всем мире. Даже там, но ну, там не метро это называется, там есть подземные станции, но это называется там быстрый трамвай. Представьте, построила Украина. А вы смотрите дальше телевизор, вам дальше будут говорить о телевизоре, что в Украине ни одной станции не построили, потому что же Украину сравнивают с Красноярском. Слушайте, вопрос. Вопрос вам. Откуда вы взяли информацию... Теперь вопрос вам. Нет, вы мне все время задаете вопрос, а теперь вопрос вам. Такой следующий. Откуда вы взяли, что в городе Киев не построили после распада Советского Союза ни одной станции? Да я откуда это не взял. Это была провокация. Провокация, по телевидению Российской Федерации до 2018 года рассказывали, что в Украине, в столице Киеве не построили ни одной станции, это ваше государственное телевидение все время рассказывало. Да нет, не дело-то в том, что вы, а вы теперь, вот смотрите, вы сейчас с такой... Гордостью рассказали, что у вас за 30 лет построили 19 станций в стране. В Киеве. Помимо этого, еще Киеве, в Днепре да, построили. В столице вашего государства. В Днепре государства. еще построили, а я, в Харькове я, я, я. еще построили. Да, да, да. А теперь вот посчитайте. В Москве. В Москве. Я могу, да. знаете, да, как посчитать, сколько в построили в Красноярске. Знаете, почему? Да. Глупо а, а сравнивать. Слушайте, в Черкасе есть метро? Черкаса это город с населением 225 тысяч человек. Серьезно? Да, там а, р... в Днепре, в в Днепре 6 станций есть. 6, да? 6. В городе Харьков! В городе Харьков! Ой, слушайте, по-моему, если не ошибаюсь, около 40 станций. Харьков. Серьезно? Станции. Это город. Там на 500 тысяч человек живет больше, чем у нас. Сколько станций здесь у нас получается? А, нужно описать, сколько ну, станций станций. Станций. С Москвой сравни. когда берут мегаполис, сравнивают с Киевом, вот это да, конечно. А, в смысле, а Киев это не мегаполис? Э, так. Так, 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 так. Ну, киев столица. Харьковская. Метро стоит в зависимости от потребности, то есть здесь все больше да, и больше... Да что людей людей. А вы, вы мне вы, вы, вы же сами отвечаете на этот вопрос. Так. В том ты -то дело, в том же пространстве оно зависит. Так в городе Днепр миллион населения, 6 станций открыто. А ну, в городе ну, Красноярск ну, миллион ну, населения, ни ну, ну, одной ну, станции. Не станции метро да, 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 в Харькове. Смотрим. Э -э так, так, так. Список. Слушайте, я так понял. Ну, пишет, что 30. Сейчас посмотрим. А, 30, да? А там, Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать, семнадцать, двадцать, две, двадцать, три, двадцать, четыре, двадцать, пять, двадцать, шесть, двадцать, семь, двадцать, восемь, двадцать, девять. Да, тридцать станций. Ну так пишет, я не знаю, там, типа, там еще должны. Это тридцать станций, там в принципе есть. В, горе, в городе Харьков. Плюс еще четыре дополнительные сейчас открыли после, со... с... после распада Советского Союза? После Советского Союза. Сколько станций? Сколько станций в... Если не ошибаюсь, 13 станций. Станций метро в Харькове побудовали с 91-го Так. Так, смотрим. Харкове. Это помимо того, что сейчас новую ветку строить. Но это я не буду брать под внимание, потому что не достроили еще и идет строительство. Уже достраивают. Должны были открывать станцию в 2022 году, но была перенесена на 25 год. Да, да, да. Так, 3 ветки, 30 станций. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. Да, тринадцать станций открыли. Открыли, да? Да, после распада Советского Союза. а Это город полтора миллиона живет. У вас еще есть такой город, Слушайте, давайте сравним сейчас Днепр и Красноярск по площади. Днепр, площадь... Вы еще в Красноярске, вы сейчас сказали, что... Площадь Днепра это 405 квадратных километров. Красноярск. Площадь города. На 50 квадратных метров город меньше. И не сумели за 32 года построить ни одной станции. Я понимаю, если бы я сравнивал там город Харьков с Екатеринбургом. Там в Харькове, смотрите, почему это глупо сравнивать... Харьков с Екатеринбургом. Харьков площадь. Площадь Харьков у нас получается 310 километров. А Екатеринбург население, посмотрим, если не ошибаюсь. Да, аналогичный город. Площадь. Площадь 1112 километров. Я понимаю, что там город типа в трижды, чуть ли не в четыре раза больше за Харькова. Но там тоже они строят. Я понимаю, типа. Но здесь два аналогичных города по населению ваш город и наш город Непр, два города аналогичных по площади, даже ваш Красноярск меньше. Мы не занимаем четвертое место по экономике в мире. Там у нас война, у вас ее нет, вообще у вас все хорошо. И Ни одной станции для российского то народа при такой могучей Российской Федерации с правителем Ладину Младинычем. Да, у нас еще и нет. Ты понял? Вот, вот такая вот Украина, которая, как ты говоришь, не развивается, то Она каким-то образом Продолжает развиваться и инфраструктура, и метро, и даже не беря под внимание войну, даже повышает и пенсию, и зарплаты, и так далее, и так далее. Такая да, вот ну, Российская Федерация. Четвертое место 15 -15. среди нет, всех ну, экономик нет, мира. Какие В, же вопросы? Какие же вопросы? Сейчас, вы сейчас, у вас там есть, там, где вы прямо сейчас посмотрите э, пенсию, среднюю пенсию в Украине и среднюю пенсию в России. О, отлично. Давайте начнем с статистики первой. Экономика мира. Нет, вы, да, вы ставите... да, да, да. Чтобы определить, какая есть пенсия или зарплата средняя у человека в стране, нужно определить, на каком месте страна среди экономик страны. А, так, так, ну, шоу, что, что, оно так не работает. Нефть, газ, она, Слушайте, ребята, Страны вот это, по покупательной способности по России четвертая а... экономика мира. Российская Федерация И по покупательной способности 60-е место. А по экономике, 4 а по экономике четвертое. Ну, Зайдите на зайди сайт Всемирного Давайте. <связь> Все, Конечно. начинаем. Начинаем смотреть. Итак. А э в, э, страны по экономике. Смотрим да, да, и так да, да, открываем да, да. страны. Итак, 20 Нам нужен 23 год. Ну, встречу, год. Посмотри. страны. страны. Экономика, Экономика по покупательной способности. способности. Смотрите. Та, Сейчас найдем экономику и перейдем до покупательной способности. Секундочку. <с glittering> Конечно, по... по ВВП. 2.0.23. Так, есть у нас. Итак, Российская Федерация заняла четвертое место. <здес> Вопрос, дурацкий, вы откуда берете... Российская Федерация, <пас erst> сайт называется, сейчас я вам скажу. Нет, это не Российская Федерация, там, скажем, или... World Bank, Международный Всемирный Банк. А, вот это, да. да Давайте. вот, так вот, Российская Федерация за 2023 год заняла четвертое место среди экономик мира. Украина заняла 46-е. А, теперь смотрим покупательную... а теперь смотрим покупательную способность. Так, Страны. Так, страны. Страны по покупательной способности. 2, 0, 20. Всемирный банк. Открываем. Так, смотрим статистику. Ой. Итак, ищем нашу Россию. Российская Федерация заняла 60 место среди покупательной способности за 2023 год. Эта информация The World. Банк. А знаете, что я вам еще хочу сказать? О, Соседи... Банк. Украина где? И... Украина, понятно, есть, она еще ниже. Где-то 120 место, если не ошибаюсь. 120 место <с ровно. <с только а Украина среди экономик занимает 46 место, а Россия 4. -е. А знаете, что еще лучше? С кем можно сравнить? С Норвегией. Потому что она занимает в этом списке среди всех экономик мира. Вы население Норвегии, Норвегия занимает 48 место среди всех экономик Вы мира. Население, население, а вот среди покупательной способности вот эта маленькая Норвегия занимает... Четвертая. Четвертая. А знаете, почему там покупательная способность намного выше, чем в России? Потому что ту нефть, которую они продают, они ее инвестируют в повышение социальных выплат, зарплаты и пенсии. И средняя пенсия. Дядечка, средняя пенсия в Норвегии 250 тысяч рублей, а в России 25 тысяч рублей. но по экономике в мире. Норвегия <mem Era> <ума> занимает... Норвегия занимает 48 место среди всех экономик mm. мира. А Россия четвертое. Mm. Вот именно поэтому в Красноярске не строятся метро. И как-то удивительно, что Украина занимает 46 место. Строит метро даже в таких городах, как Днепр, город-миллионник. а она до сих пор строит метро? В городе э, Киев, Днепр, Харьков и а также Кривой Рог продолжается строительство. В трех городах строительство. В трех городах продолжается по сегодняшний день строительство метро. В Кривом Рогу там называется, если не там название не метро, а ну ладно строить ещё. Быстрый трамвай, если не ошибаюсь, не как там в Кривом Рагу называется. Там станцию за станцией вот так вот клипает. Там еще быстрее развивается вот эта Что? инфраструктура, я, чем в других я, городах. Я. Вот так вот видите. Я, Россия ну, блин, я... на четвертом я, я... месте по покупательной способности. А где же вы эту информацию-то нашли? Да нет, не, вы вы говорили, что Россия занимает четвертое место по покупательной способности. Я имел я вам сказал, что Россия занимает четвертое место среди четвертое мира среди всех экономик мира. Понял. Смотрите, мы заканчиваем разговор, а вот в конце я завтра опубликую это видео. Будет вставочка, так, Где вы говорите четвертое место по, окупать, по покупательной способности? А где Украина? Давай. По покупательной способности Россия мира. Российская И Федерация это? по покупательной способности 60-е место. А по экономике 4, а по экономике 4 ну, зайдите, зайдите баса, Давайте!